дух, душа и тело. Так, понятно нам, нет? Дух, душа и тело. Дух спасен, но дух ничего не может делать, чтобы повлиять на физического человека, на жизнь человека физически, без помощи души. Вот поэтому, когда Господь дунул человека, человек стал душой живою. Без души нету жизни. Хотя жизнь уже есть там, но без души бесполезно жить. Что такое жизнь духом, но без души? То же самое, что реанимация, больница. Человек, у него жизнь еще осталась, он живой, его дух работает, люди о нем знают, что он живет, поэтому они его не хоронят. Но он не может говорить вам, как его зовут, не может мыслить, не может думать вообще, потому что душа отключена. Из-за того, что душа не действует, тело может быть еще целое, но мозг, который есть часть души, не дает инструкции телу. Тело может действовать и двигаться только по инструкции души, мозга, тела, разума. Поэтому разум очень важен. Но когда мы приходим к Богу с вами, такая картина мы обнаруживаем. Человек уже спасен духом, и мы стараемся развивать дух, и стараемся что-то делать, выйти на встречу с Богом. Но мы не можем, даже если наш дух общается с Духом Божьим здесь, Духом Святым, если душа не примет эти сигналы от Духа, ты не поймешь, что идет. Вообще, сейчас у вас что-то творится внутри Духа, Дух что-то делает в вашем Духе, но вы это не знаете. Пока разумение не придет к вам из души. Поэтому, когда мы приходим к Богу, служим Богу, поклоняемся Богу, и это классно, и не развиваем душу, это то же самое, что мы превращаем себя в состояние реанимационного. Не физической реанимации, а духовной реанимации. Реанимация физического состояния реанимации. То же самое духовное. Дух-то жив еще. Дух живой, тоже в церкви мы. Но мы не развиваем свой разум, поэтому мы не можем повлиять на общество без развитая душа, без развитый разум, чтобы мы могли повлиять на общество. Поэтому хотя духовно, духе, Бог поставил нас царями и священниками, чтобы мы господствовали. Но господствовать не сможем, пока душа не будет развита до такой степени, чтобы она была насыщена мудростью. Мудрость – это сфера жизни больше всего душа. Хотя мудрость сама духовная может и прийти в дух человека, но она не может быть реализована. Если сигнал это не примет и не подхватит душа, разум. Через развитие разума мы осуществляем и исполняем и доходим до мудрости. И только когда эта душа будет развита, тогда мое тело физически, как вы уже меня видите, я могу состояться в обществе. Потому что душа развита, и как духовный человек я развит также. Потому что я развиваю мое отношение духовное с Богом, молитвой, в общении с Духом Святым, я развивал себя, духовно я развит, я прославляю Бога, я молюсь, я читаю Библию, я принимаю информацию духовно, я обогатый духовный. Но ваше духовное богатство никогда не выйдет наружу без грамотности и без развития души. Потому что все равно, всю ту информацию, которую ваш дух поступает, должен поступить ваш разум, ваш ум, ваш мозг для анализа, чтобы дошло до вас, чтобы вы поняли. Когда вы получаете откровение из Слова Божьего, вы читали Слово, и вдруг что-то открылось вам, я понял. Вы внутри себя, ваш духовный человек, вы уже все поняли. Но потом, эта информация поступает в ваш разум, вы начинаете думать, размышлять над этим, анализируете. И потом утверждаете, подтверждение находите в Слове, подтверждение находите в том, что было у вас раньше. А потом вы это пишете или как-то запоминаете и думаете, как мне теперь это преподнести другим. Вы это разрабатываете в разуме уже. Если разум не будет разработан таким образом, то эта информация, это откровение, которое пришло к вам, никому не поможет. Потому что пока душа не разработает,
Ana nismoje dezinformație musgu vașemu. Vașe tela nismoje bisa despovana. Venismo ite leka muskazat, venismo ite paniat, venismo ite vașe despovat. Поэтому мы и не господствуем в этом мире, потому что мы не развивали душу. И это беда христианства. Мы приходим к Богу, мы думаем, что мы духовные уже, это уже самое главное, и откладываем душу в сторону. Не надо уже учиться, не надо уже ерунда. У тебя призвание в духе, да. У тебя призвание заложено в твоем духе, да. Но как оно выйдет наружу в миру, которому ты должен служить, которого ты должен спасать? Если душа, которая дана тебе от Бога, душа должна протянуть руку в духа, к Богу, взять эту информацию, анализировать самому, понять это дело, утвердиться в этой истине, верой утвердиться в это, а потом выпустить это через тело уже на мир. Вот почему даже Иисус Христос, который не был грешным, тем более нам, которые грешные. Иисус Христос, который не был грешным, когда Он родился, Он и то понял, что Он Сын Божий всего лишь в духе. Нужно Ему развивать своя душа, свой разум. Если бы Иисус не развивал свой разум, Он бы не мог служить миру, хотя Он и совершенный внутри. Потому что без души Он никак не сможет передать информации, или влиять, или знания. Он должен наполнить. Он родился с чистым внутри, но в голове душа пустой. Надо заполнить. В отличие от нас, у Иисуса не было мусора греха. Он набрал правильные вещи, потому что он не был грешным. Но нам еще двойная задача. Мы возрождены в духе, но мусора души, которые мы набрали, всякой информации, гадости, надо двойное слово принимать, двойное общение с Богом, чтобы выбросить, загладить все это противобожие информации, которая у нас была до того, чтобы мы могли теперь думали в том же линии, как Бог думает, чтобы мы могли теперь уже мыслить, как сам Бог, и как сам Бог уже идти, установить Его царство, господствовать в том или ином направлении, куда Он нас призвал идти господствовать. Давайте мы это увидим на практике в жизни Иисуса. Евангелие от Луки, 2 глава, 47 стих. Все слушавшие Его дивились разуму и ответам Его. Чему они дивились, друзья? Разуму. У Иисуса был развитый разум. И у Него был развитый разум, не потому что Он родился таким, а наоборот, у Него был развитый разум, не потому что Бог Его так возлюбил, что Он дал Ему разум. Нет, у Него был развитый разум, не потому что Он родился так, а потому что Он занимался самим собою. Он занимался развитием этого разума. Поэтому Он и мог, потому что развитый разум, Он и мог дать ответы. И дивились не только развитому разуму, и ответам написано Его. Разум позволяет Ему ответить. Разуму позволяет Ему быть ответом для мира. Каждый из нас поставлены, родились в этот мир, чтобы быть ответом на какой проблем. Удивились разуму и ответам Его. Если у тебя будет разум развит, тогда у тебя будут ответы для тех проблем, которые тебе рожден. Если у тебя будет разум развит, тогда ты сможешь быть тем ответом. И люди все также удивятся ответам, которые выйдут из твоих уст. Поверьте мне на слово, мы все родились в этот мир не просто так. Мы все были спасены Богом, потому что Бог уже увидел нашего кустарника. То какой ответ мы будем для мира? Он уже увидел готовый кустарник наш. Он уже видел, что наша жизнь уже готова, что мы исполняем определенный роль. Мы исполняем определенное призвание и приносим определенные ответы определенным людям. Однако, мы это пока не видим. Кустарник, которого еще не было. Помните? Это как наша жизнь, наше призвание. Кустарник, которого еще не было. Кустарник, которого не было, уже есть. Иисус имеем это уже готовый кустарник. Перед Богом. Бог это видит. И Он ждет, чтобы мы дошло до Него. Поэтому нужно было развивать разум наш, чтобы мы могли знать. Потому что пока вы будете в поиске знаний, вы будете наталкиваться на именно те знания, которые ступенькой будете играть к вашему ответу. И которые будут вводить вас той цели, которая у вас есть. Они удивились разуму и ответам Его. Мы есть ответы для мира. Возьмите любые проблемы.
вы меня огорчаете. Потому что если вы не найдете проблему, тогда вы не можете быть ответом. Почему мы родились ради проблем? Чтобы решать какие-то проблемы. Поэтому нам дан и дары какие-то определенные. Чтобы мы могли в этом проблеме, в этом даре, в этом направлении царствовать и господствовать. Допустим, Бог знает, что у людей есть проблемы в этом мире. Поэтому Он спас вас. Чтобы и показал вам такое чудо в своей семье. Что у вас нет проблемы больше в семье. Чтобы вы могли убедиться, увидеть и поверить Слову Божьему, когда вы будете считать, что на самом деле Бог может решать проблемы семейные. И потом Он начинает дать вам бремя об этом. Или до того начинает дать вам бремя об этом, чтобы вы могли понять, что вы призваны решать семейные проблемы. Это проблема семейная. Ты можешь либо сидеть и плакать, что у тебя семейная проблема, или, сколько проблем в нашем обществе, семьи расходятся и так далее. А Бог говорит, что вы верующие, я вас нашел и поставил ответами. Но вы не поняли этого. Вы есть ответ к чему-то для кого-то. В основном проблема депрессии. Вы знаете, что в каждом обществе 30% населения страдает от депрессии? Это факт. 30% людей страдают от депрессии. Допустим, Бог вас привел в церковь, и вы имели бремя заниматься с такими людьми. Допустим, психолог, который пришел к Богу. Допустим, он пришел к Богу, но бегает с флагами здесь, прославляя Бога, класс, развивает своего духа. Вот он ходит в таких костюмах. В то время, когда Бог твой кустарник видит, что ты должен быть такой же солидный, как эти ребята. Потому что через 10 лет или через 5 лет я вижу тебя директором вообще института психологической консультации, восстановления людей. А ты тут мучаешь, сидишь на зарплате, потому что ты пришел к Богу и не понял. Молиться Богу. Ну зачем не молиться-то? Зачем Богу только молиться и заниматься духовностью? Разве ты не понял? Бытие, 1 глава, 26 стих. Создадим мужчину и женщину по образу нашему, человека по образу нашему, чтобы господствовали где-то. Ты психолог, я тебя воспитал, дал тебе эту профессию, позволил тебе учиться, дал тебе опыт. И ты идешь, верующий человек, работаешь в институте или в психиатрической больнице, или где ты работаешь. Преподаешь, а тебе я спас, тренировал таким же образом. Ты получаешь зарплату, а я же вижу тебя, что я тебя подготовил. Ты же видишь, что этот институт или эта больница приводит людей, чтобы освободиться от депрессии. Колят их. Ты ничего не решаешь. Но ты же знаешь, что я Бог единственный. Ты же знаешь, что я всемогущий. Ты знаешь, что я могу людям помочь. Даже без этих уколов, без этих больниц. Но, потому что общество не примет тебя. Поэтому я тебе позволю закончить институт. Поэтому я тебе позволю иметь такой духовный кладезь, чтобы ты знал все источники Божьи, как освободить людей от депрессии. Ты сам можешь быть в депрессии, плохое настроение. Ты видишь людей, кого Бог спасает, как люди радуются в церкви. Зачем я тебе спас? Зачем я тебе позволю этот институт закончить? Чтобы ты мог выйти и господствовать в этом направлении. А как это делать? Очень просто. Ты специалист, дипломированный. Да. Ты чувствуешь, что Бог тебе эту профессию дал или нет. Потому что есть другие, которые наоборот, в миру просто ходили по мукам, просто набирали какую-то профессию, которая не связана вообще с их призванием. Но ты чувствуешь, что это от Бога у тебя такая профессия. Потому что вообще-то психологов вообще-то профессиональные и дипломированные мало в обществе нашем здесь. А Бог тебе из этих мало дал. И дал то, что мир никогда не может иметь. То, что все докторов наук никогда не могут иметь. Он дал тебе пережить покаяние в возрождении. У него диплом есть. Он знает, что Бог может сделать чудо и освободить людей от депрессии. Я бы на его месте основал бы центр по избавлению от депрессии, эмоциональной и стрессовой ситуации. И занимался бы учебой. Помните, они удивились разуму его и ответом его. Вы должны четко себе представить. Бог предназначил нас быть ответом. Но этот ответ я не смогу приложить никому, пока разум не будет развит. А я точно знаю, что я больше помогу людям. Я знаю ответ. Я поставлен ответом, чтобы как-то существовать, помочь людям. Бог поставил нас
Kravene Beata Glava de Statistik. Чтобы мы сасвовали, он говорит, он искупил их, чтобы сасвовать на земле. Если он психолог, он не будет сасвовать как строитель. Если это Бог ему дал такое. Если он психолог, он будет сасвовать в своем призвании, в своем направлении призвания. Поэтому что ему надо делать? Ему надо было идти изучать все способы, как можно зарегистрировать институт. Все способы, что нужно, как получить лицензию на практике, сертификат на деятельности. Ему надо было исследовать и изучать все вопросы, как разрешать проблемы людей. Когда люди будут поступать, что я им предложу. Ответом. Изучать вопросы кадров. Каких людей я могу набрать? Конечно, ясно, что верующие. Люди, которые могут привести людей к покаянию сразу. Изучать вопрос о том, как организовать. И это все писать и применять к себе, к твоему призванию. Что такое разум? Это изучать конкретно, исследовать и получить все возможные ответы, информации в данном вопросе. Все вопросы, которые могут тебя привести не к тому, чтобы одному помочь, привести к тому, чтобы сасвовать в обществе, чтобы иметь законное право утвердиться, и чтобы ты мог поняться и начинать сасвовать, что никто тебя не сможет остановить. Надо ответы иметь на все эти вопросы и отвечать письменно, все это подготовить как приложение конкретное, иметь ответы как бизнес-план, иметь ответы на все пункты, на все. А как я могу привлекать самых первых пациентов? Как я могу расширить это? Сколько нужно платить, сколько налогов, сколько юридических вопросов? Как я могу перейти от уровня просто создания до уровня расширения? Надо видеть, но если ты не увидишь, ты никогда не реализуешь. Нету разумения, значит видеть. Мудрость значит видеть. Иисус родился быть ответом для мира, но если бы Иисус не приобрел разум, он бы не стал ответом для мира. Вот, чтобы это стало яснее. Вы рождены, чтобы быть ответом в каком-то направлении, чтобы быть спасителем мира, чтобы состояться где-то, чтобы кого-то избавить. Но если вы не приобретете разум, вы никогда не дойдете до этого. Вы будете ходить туда и бомжить, будете ходить сюда и нуждаться, и жить копейки, мучиться всю жизнь, в то время, когда Господь хочет, чтобы вы сасвовали. А потом вы будете думать, что это Бог виноват. Какой Бог виноват? Бог тебя уже поставил царем. Кустарник уже готов. Это речь не идет о нем только. Ты скажешь, что но ему хорошо. Он психолог. У него профессия есть. А я так, наркоман, ну куда? Все опыты, которые у вас были в жизни, все переживания, которые у вас были в жизни, может быть плохое воспитание в семье. Это то, чтобы Бог этим самым вооружает вас, чтобы потом этим самым в этом направлении быть ответом и решением для людей, которые в этом сейчас в настоящее время мучаются в этом. Вот почему Бог освободил тебя от этого, чтобы ты потом мог быть ответом для кого-то. Если ты имел плохие воспитания детей, теперь начни центр, консультация, где люди могут обучаться, как правильно воспитывать детей, или начни служение для людей или детей, которые имели родители плохие, над которыми надругали родители. Имей служение для этого. Сколько таких детей мучаются, становятся бандитами из-за этого. И нету ни одного служения в городе, которые бы служили для них. Многие из них, они уже богатые, они уже расстали, но они еще мучаются с болями, которые они были в детстве. Но кому создать, никому не приходит в голову, что это проблема есть. Давайте создадим, будем служить таких людей. Призвание у вас вот столько. Те опыты жизни, которые у вас когда-то есть, они теперь могут стать товаром и богатством для всех людей. Это можно делать бесплатно в церкви. Но лучше всего это все поставить для мира. А если для мира вы сделаете бесплатно, они вообще на вас не будут смотреть. Потому что я буду говорить, что вы хотите заменить их. Поэтому за деньги, за оплате, тем более престижные оно станет. Все миллионеры, они стали таковыми, потому что они видели проблему. Они предлагали решение, ответ на эти проблемы. И
За оплату тали состоятельными. Но мы сами принимаем и предлагаем ответы, которые точно на 100% принесет ответ. Потому что Бог за нас. Мы не просто полагаемся на медикаментозы или на советы наши. Мы знаем, что Бог все равно точно поможет. Мы действительно реальные ответы. Причем мы еще этих людей спасем для Господа. Приведем Богу. Они еще на Царство Божье придет. Мы будем воевать. Буду воевать с незнанием, пока вы не будете четкими полностью. Итак, Иисус, Он есть ответ. Был уготовлен с Бога, а мы с неба. Но я вам скажу, таким же образом, как Иисус был уготовлен с неба, так и вы уготовлены с неба. Но Он пришел на землю, и Бог говорит нам, что люди удивлялись, они видели две вещи в Нем. Они видели развитый разум, и они видели ответ, который Он предлагал. Ты не можешь предлагать ответ, если ты сам не знаешь. А как ты будешь знать? Надо изучать этот вопрос. Хочу вам доказать, что Иисус действительно занимался учебой. Евангелие от Луки, 2 глава, что Иисус занимался учебой на самом деле. 52 стих. 52 стих. Иисус же преуспевал. Оказывается, что Иисус не только рос, возрастал физически, Он занимался мудростью, то, чем мы сейчас с вами занимаемся. Он этим занимался специально. Он гнался за мудрость. Он возрастал, написано. Иисус преуспевал при мудрости и возрасте. Возрасте говорится о физическом теле. Возраст, тело. В мудрости, возрасте и в любви у Бога и людей. Любовь – это как дух. Дух, ты можешь любить духом. Бог есть любовь. Бог есть дух. Бог есть любовь. Бог есть дух. Духе. Иисус возрастал в 3 направлениях. При мудрости написано на первом месте. Потом укреплялся еще в теле, возрасте и в духе. Он возрастал, преуспевал в мудрости. А как мудрость приходит? Через познание и разумение. Душа. Иисус, дух его, возрастал в любви к Богу. Дух просветает, потому что он общался с Богом, он молился, он читал Слово, дух просветал. Но кроме того, он еще и занимался мудростью, возрастал в познании. Откуда мы это знаем? Очень просто, потому что 47 стих, люди задавали ему вопросы, ученые в храме, когда он с родителями пошел туда, когда он затерялся. Почему он затерялся? Потому что родители его спешили домой, а он так жаждал знания, так жаждал разумения и мудрости, что написано, что он пошел и сел перед книжниками и фарисеями и слышал им и задавал им вопросы. Изучал все то, что мог. Это помимо того, что он делал сам самостоятельно, он еще пошел к людям, приобретал разумение. Вот почему его дух возрастал в результате мудрости. И, конечно, тело, физически возрастал, потому что он кушал. Так что не надо говорить, что не надо кушать тоже, чтобы тело возрастало. Вы убеждены сейчас, что Иисус занимался собой. Потому что если бы он этим не занимался, он бы не мог быть ответом на вопросы того общества, которое окружало его. Поэтому, чтобы быть успехом в этой жизни, вообще нужно заниматься развитием души. Потому что душа не спасена, она не возрождена. И чтобы она могла схватить духа, она должна быть грамотна, она должна быть в состоянии это передать. Откройте, пожалуйста, Иисус Навин. Иисус Навин, 1 глава, 8 стих. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Когда ты будешь успешен, тогда ты будешь успешен во всех путях твоих и будешь поступать благоразумно. Видите здесь, Бог заинтересован, чтобы мы были успешными. Но чтобы быть успешными, надо заниматься день и ночь. Но здесь это проповеднику говорится. Это к Божьему лидеру говорится. Но, допустим, если ты призван быть врачом, и ты будешь только Библию одну читать, вообще тебе диплом, во-первых, никто не даст. Это пример. Кто-то из нас занимается чисто духовной работой, но кто-то должен быть священником. Не только священником быть, но священником и царем, потому что вы живете в обществе. Поэтому в направлении того призвания, которое у вас есть, таким же образом надо заниматься день и ночь, чтобы там стать царствовать на самом деле.
Да не отходит книга от тебя. Из уст твоих. Поучайся в день и ночь.